смотри, вот он сейчас ругается, требуется ополаскиватель. Ополаскиватель у нас есть полная трубка его. Вот, помимо этого, прессостат в этот момент показывает вот это замыкание. Если мы нажимаем, получается, типа дальше, помпа сейчас работает, я слышу, как она работает. У нас это замыкание есть, но он опять уходит в ошибку. То есть он не продолжает мойку.